я отойду пока ты... Я положу плиту, руки. Я сейчас чтобы... Я отойду. Я положу плиту. Отойди только, я прошу. Я тебе говорю, вам же тут мало места. Я вам сейчас сделаю. Пока. Не надо меня Ну все, он пообещал положить плиту. Он попросил... Он сказал положит плиту. Я надо столько бабла наработать, чтобы на бетонные плиты, а? Слушайте, на бетонный забор. Что они себе думают? Это ж валютчик. Хлопцы, ну потерпите трошки. Ну все буде. Вы как бы знали, что мы делаем на этом массиве. А мы понимаем, но и вы нас да Я понимаю прекрасно. Ну надо что-то же делать, Но ну, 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 это ужас один, а? Валютой скупил весь Киев. И на валюте вот это на костях на наших, тварюха, Алло. Да. Не могу, сейчас так и пущу. Там не переливай. Мне такие могут. Поверь. Тебе слово не надо. Я тебе скажу слово. Сейчас тупо сюда. Значит, представляете, у нас Вы уже есть документы про то, тупо, что заборонено Киев газом. А. Киев газом. Представляете, они все равно работают. Ну, то есть люди подтягиваются, стоим тут на территории застройки. Зима. оттуда все. Да, дело в том, что министры, они это все это все слышите? Оказывается, этот гудзь я, я не удивлюсь, что и вам запретят сюда выходить. Он скупил все валютные ларьки его, понимаете? Он тут вот этот весь кусок, который был тут, это все с валют, валютой связано. Собственник этой застройки. Так понятное дело. Так вы, вы понимаете, что сейчас я понимаю, что и поэтому не. Стараюсь, а так, а как вас зовут? Я никак не это самое сейчас. Игорь. Ага, хорошо, я сейчас ага, сохраню. Ага, все, давайте. Ага. Сейчас, я не. Сейчас, секундочку, я должна сохранить телефон, потому что за... Олег, я не знаю. Он сейчас у Полины Павловны, у Полины Петровны есть, Игорь. Сейчас, Олег, сейчас еще не закончил. Олег Альбарабал. Э, сердце. Забрали свои подарки вы не болели. Сейчас Тачки, они? Гражданами не, не вредят. они себя. Сейчас когда они приедут, я их не советую идти. Надо туда всем идти, там с предпринимателями общаться. Сейчас мы все это надо рассказать.